Всем привет! Ford Connect у нас в гостях, моторчик 1.6 15 года выпуска. Приехал клиент на замену топливного фильтра и на замену ремня газораспределения. И мы обратили внимание, что у него идет такой стучочек. И на мой взгляд идет стучочек поршня, на что клиент не слышал, думал, что это работа дизельного двигателя, и он не обращал на это внимания. Но мы сказали, что нужно акцентировать внимание, понять, в чем же дело, что именно стучит и желательно в каком цилиндре стучит. Поэтому мы показываем вам технологию по определению стука и конкретного цилиндра, где что стучит. Значит, что мы используем для этого? У нас, как всегда, знаменитый осциллограф Постоловского, к которому мы подключаем датчик коленвала. Потом микрофон направленного действия. Это нашей конструкции микрофон. Мы специально его изобрели, изготовили. Он именно направленного действия направляет. Потом пьезометрический микрофон, который находится в этих щипчиках внутри. Потом мы подсоединяем импульс на первую форсунку. То есть, чтобы индицировать все-таки на какой цилиндр, какой импульс идет. И заводим двигатель и смотрим импульс на форсунку и параметры с этих микрофонов. То есть показываем, как работает микрофон. Раз, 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 раз. Видим, да? Раз, раз. То есть все. Запускаем двигатель. И смотрим. Вот у нас этот цилиндр, импульс на форсунку. И по направленному микро мы смотрим максимальный всплеск. Где? Максимальный всплеск у нас идет как раз вот на этом цилиндре, именно стучок. И по тензометрическому микрофону также изучаем, он не показывает так четко, как направленный микрофон. Также изучаем, что самый большой импульс у нас находится здесь, как раз напротив этого цилиндра. И мы можем утверждать, что стучит у нас именно этот цилиндр. Теперь, чтобы определить, какой на самом деле что это связано, или это стук поршня, то ли это стук форсунки топливной аппаратуры, мы должны заглушить на оборотах и посмотреть, присутствует этот стук или не присутствует. Но для того, чтобы заглушить, мы обязаны снять дроссельную заслонку, потому что дроссельная заслонка декомпрессирует двигатель, и этот стук не появляется. Но мы сейчас ее не снимаем, покажем разницу с снятой дроссельной заслонкой и без снятой дроссельной заслонкой. Поэтому, Андрей, дай оборотики 1500 и заглуши. То есть тишина и спокойствие. И услышали, как разряжение пошло после открытия дроссельной заслонки. Сейчас снимаем дроссельную заслонку. Все. Запускаем. 1500 и глуши. И видим стук, стук, стук. То есть это говорит о том, что у нас стучит поршень первого цилиндра по французским меркам, так как двигатель он здесь французский, хотя по нашим меркам это 4-й цилиндр. Нас само раздражает вот эта нумерация цилиндров. Сами блоки управления иногда очень часто путаются, особенно на апелях Вивара. Но нам приходится с этим мириться. Поэтому без какой-либо эндоскопии или каких-либо разборок мы здесь четко говорим, что стучит поршень первого цилиндра. Вот такая информация, к которой явно клиент не был готов. Всем спасибо.